Я придерживаюсь такого мнения, что важно качество, а не количество. Совершенно не важно количество этих ссор и их частота. Важно, какие они. И даже не глубина ссор важна. Ну, то есть поссорились немножечко где-то на бытовом уровне или прям глобально не сходимся во мнениях. Мне кажется, из моего опыта, из моей практики, из той информации, которую я изучала, что очень важно, как эти ссоры заканчиваются. Если ссоры заканчиваются тем, что оба устали воевать, почувствовали, что не можем договориться, спрятались обратно в свою ракушку или как черепаха, например, в свой домик, и там внутри продолжают сопеть, бухтеть, что-нибудь еще делать, да, и не могут дальше договорить до конца, то есть в ссоре, в конфликте нету точки финальной, вот именно этого конфликта. Вот это проблема. Такие ссоры, если случаются в отношениях даже очень-очень редко, например, раз в полгода, они более вредны, то есть они больше являются предвестниками разводов или измен, чем, предположим, сейчас картинку другую, семья, которые ссорятся стандартно раз-два раза в неделю, и, может быть, даже так сильно эмоционально, ну, скажу красиво, с битьем посуды, но, наверное, сейчас уже не модно мыть посуду, никто ее не бьет, ну, как-то вот прям эмоционально. Но они в итоге договариваются. То есть либо они находят какой-то физический способ реализовать свою агрессию, может быть, у них ссоры сексом заканчиваются. И это лучше, чем прятаться черепашкой в свой панцирь. Может быть, они действительно могут договориться, что бывает редко, но давайте все к этому стремиться, потому что в тех случаях, когда в парах есть такой навык договариваться, это просто очень-очень крепкие союзы, пары. Может быть, они ставят точку, которая как многоточие. Типа мы сейчас с тобой не договорились, но вот весь свой пар мы выпустили, мы все выговорили, и мы, может быть, вернемся к этому еще в следующий раз. Но между этими точечками промежуток, они существуют без вот этого спрятался, бубнить, сопеть, дуться, обижаться. Они существуют открыто, они продолжают оставаться живыми, в них энергия движется, они воспринимают друг друга свободно. Поэтому я за то, что важно не количество, а качество, как эти ссоры происходят, и самое главное, как они заканчиваются.